Добрый день, меня зовут Тарасова Анна, и сегодня мы с вами научимся навыкам создания модели трехмерных объектов с помощью бесплатного программного продукта для создания и редактирования трехмерной графики, и не только, Blender. Создавать мы будем модель ракеты. В качестве референсов я выбрала эскизный проект сверхтяжелого ракетоносителя «Енисей». Для того, чтобы изображение ракеты всегда находилось во время моделирования на экране, мы с вами добавим его в программу. Для этого создадим новые окна. И добавим в эти окна нужные нам изображения. Для того, чтобы легче было учитывать масштабность элементов нашей ракеты, мы добавим также референсы в окно 3D вида. Перейдем в боковой вид, нажав единичку на намтабе, и добавим референсы. Также добавим вид сверху. Редактируем. Yes. Дальше подготовим наши референсы для дальнейшей работы. Что мы с вами делаем? Мы, во-первых, разместим их всегда перед собой. Сделаем видимыми только в боковых видах проекций. Сделаем немножко прозрачными. Теперь в окне 3D вида нам не будут видны изображения, не будут мешать для того, чтобы смотреть общую форму нашей ракеты. Но в боковых видах, например, в виде спереди, мы можем видеть наши референсы и на виде сверху. Мы начнем создавать нашу ракету с объекта окружность. Зададим ему Shift-A, Mesh, окружность. Достаточное количество точек 16. Перейдем вид сверху, уменьшим по референсу. Далее перейдем на боковой вид, переместим. И начнем редактировать форму. Это мы будем делать в режиме редактирования формы. Нажав клавишу Tab, перейдем в режим редактирования. Нажав клавишу E горячую, выдавим из окружности еще одну. Зажав Z, будем выдавливать ровно по оси Z. Я создаю дополнительные лупы в тех местах, где форма у нас изменяется. Уменьшим. Z выдавим вверх. Соединим точки в одну, горячей клавишей M и коллапс. Основная форма центральной части готова. Добавим низ.
В режиме сетки выделим все точки, не только те, которые нам видны. Я немного уменьшим, S. Z. S. И закроем нижний полигон F. Теперь в режиме просмотра самой формы модели, поверхности модели, мы можем проверить. Основная часть готова. Далее перейдем к следующим элементам. Перейдем в режим объекта. Создадим также окружность, режим работы с объектами. Наведем сверху, отредактируем. Перенесем в начало. Далее по референсу будем создавать модель этого элемента. Режим редактирования. Чуть увеличим верхнюю часть. Далее посмотрим, в каких местах происходит преломление формы. Первое место, когда у нас изменяется форма от цилиндрической к конической переходит. И есть еще один момент изменения формы чуть выше. Для него создадим мы отдельный луп Z. Оставим пока его здесь. Далее дойдем до верхней точки. Для того, чтобы получить правильную форму по референсу, нам нужно с вами все точки объединить с одной точкой, которая прилегает к ракете, к основной части ракеты. Как мы можем это сделать? Сделаем активной эту точку. Далее, нажав клавишу M, выберем объединить все точки по последней выделенной. Далее изменим направление лупа. Как мы это можем сделать? Нам нужно будет с вами его немного повернуть. Вращать нам нужно будет не от центра, а от боковой точки. Выделим луп. Я буду режим сетки, мне будет так удобнее работать. Активно сделаем точку боковую, которая прилегает к ракете. Для этого снимем выделение и снова выделим эту точку. Вращать будем относительно нее. Переместим луп по ребрам, GG. Завращаем еще, создаем угол. Форма приблизительно найдена.
Далее. Основная форма у нас готова, поэтому мы с вами будем добавлять небольшие элементы ракеты. Начнем с верхней части, где у нас элемент подходит к основной части ракеты. Для этого мы с вами добавим сюда еще один луп в верхней части. Будем пользоваться инструментом нож или горячие клавиши K, C, X, чтобы луп был ровно по горизонтали. Z. Продублируем полностью верхний элемент. Shift. Сделаем его отдельным элементом, P, только в отдельные элементы. Перейдем, нажав Tab, в Object Mode, и здесь увеличим. Причем увеличивать нам нужно будет с вами относительно центральной точки объекта, поэтому эту точку мы переместим в центр объекта. Увеличиваем. Смотрим в объектном режиме, все у нас устраивает. Закрою в режиме редактирования нижнюю часть, альтом выделю весь луп и нажму F. Мне не очень нравится момент привлекания ракеты и модуля друг к другу, поэтому я чуть смещу по оси X. Вместе с референсом сместила. X. Далее добавим элементы крепления. Для этого придем в режим редактирования модуля. Добавим еще лупы Ctrl-R. Наметив места, где у нас будут элементы крепления. Ctrl-R. Внизу и наверху. Определимся, где они у нас будут находиться. Выделяем нужные ребра. С той и с другой стороны. Подразделим. Значит, в части выделим только нужные нам фейсы. С той и с другой стороны. С помощью горячей клавиши E выдавим их по оси X.
Продолжаем добавлять еще элементы. Снова добавим лупом. Ctrl-R. Выделим те места, где будут небольшие ножки держателя. Через Shift выделяем и снимаем выделение нужное нам дура. С помощью сочетания клавиш Ctrl-V добавляем еще полигоны. Далее выделяем нужные нам лупы. Alt-Shift. Alt. Через Ctrl. Через Shift добавляем нужные части. И выдавливаем с помощью инструмента Bevel, инструмент Extrude, относительно нормальный. Закроем нижнюю часть, выделив луп. И нажав клавишу F. Заглубим ее немножечко. Дополнительный луп. И экструд. Экструдом вверх. Далее. Создадим сопло. Как часть элемента. Как это мы можем с вами сделать? Продублируем нижний круглый полигон. Shift-D. И на вид сверху уменьшим его. S. Приблизительно в 1/4 части нижнего полигона большого. Далее из него будем формировать сопло. Перейдем на вид сбоку. E. S. E. Немного увеличу. Уберу нижний полигон. Delete только S. И верхний полигон тоже мне не нужен. Через Alt выделю нижний луп. Ctrl+, выделю все остальные лупы. И инструментом Extrude добавлю толщину.
буду выдавливать относительно нормальных полигонов. Если мы сейчас перейдем в режим просмотра поверхности, то мы увидим, у нас получилось вот такое сопло. Продублируем его и поставим на место. Это мы можем сделать в режиме в виде сверху, выделив также через Ctrl+, всю часть сопла. Я бы немного уменьшила его. Так, прежде чем поставить дополнительные сопла на свои места, нам нужно будет дублировать одно сопло и вращать его относительно центра модуля. Как мы это с вами можем сделать? Первое, что нам с вами нужно сделать, это переместить 3D-курсор в центр нашего модуля. Это мы можем сделать в режиме работы с объектами, Shift-S, и курсор по выделению. Теперь он находится в центре. Далее перейдем в режим редактирования, нажав клавишу Tab. Будем вращать относительно 3D-курсора в глобальных координатах. Shift дублируем. И Z90 ставим на место второе сопло. Повторяем то же самое со всеми остальными. Один модуль практически готов. Можно добавить еще элементы к нему. Мы это можем сделать так же, как делали здесь ножки. Выделим нужные ребра. Ctrl+D. Через фасочку добавим полигон. И экструдируем индивидуально. Так, ну, практически модуль готов. Если хочется, можно добавить еще мелких элементов. Далее доработаем центральную часть. Точно так же добавим ей мелких элементов и добавим сопла. Так, переходим в режим редактирования. Будем с вами создавать ветвленные поверхности, которые идут по периметру самой ракеты. Это здесь и здесь. Нам нужно для начала подразделить лупы, для того, чтобы увеличить количество полигонов. Выделим через Alt-Shift нужные нам лупы. Подразделим их на более мелкие сегменты. Ставим количество сегментов 4. Далее нам нужно с вами будет выделить полигоны через один. Для этого сначала поработаем с верхней частью. Переходим в режим работы с полигонами. Выбираем функцию Checker Selected.
выдавливаем каждый полигон индивидуально. Редактируем размер. То же самое нам нужно с вами сделать с нижней частью. Перевести и дать нужную форму. Вот что у нас получилось. Так, далее с помощью ножа добавим кусочек поверхности там, где нам нужно. Отделили кусочек поверхности. Теперь выделим нужные нам полигоны, продублируем их и экструдируем. Увеличим с помощью инструмента экструд, выделив нужные полигоны. И точно так же, как с соплом, я продублирую на нужных местах эти ребра. Добавим сопло. Мы можем взять сопло от модуля и поставить их в основной части. Для этого в режиме редактирования мы выделим сопло. Ctrl+. Смотрим, все ли выделено. Нет, не все. Еще раз Ctrl+. Shift-D. API. Сделаем их отдельным объектом. Переходим через таб в режим работы с объектами и переносим наше сопло. Вниз. Увеличим. Относительно, естественно, самих объектов, центра объектов. Reset. Посмотрим на виде сверху. На виде сверху у нас 3 сопла. Поэтому уберем ненужные сопла, удалим их. Сначала, естественно, мы их выделим. Режим редактирования. И оставим только одно. Сместим его. Зададим нужный размер.
продублируем и завращаем. И доделываем форму объектов. Будем работать с каждым соплом индивидуально. Центральную часть ракеты мы создали, модуль мы создали. Теперь нужно будет продублировать модуль вокруг самой центральной части ракеты. Ракета у нас получилась. Если хочется, можно добавить еще мелких элементов. На данный момент нам нужно с вами сгладить поверхность ракеты. Как это мы можем сделать? Нажав правой клавишей по самой ракете и выбрать гладкое затенение. Поставим автоматическое сглаживание. Если нас 30 градусов устроит, то оставляем 30 градусов. То же самое нужно сделать для модулей. Форма ракеты у нас получилась. Теперь нам нужно с вами задать цвет, так как сделано на референсе. Как это мы можем с вами сделать? Первое, что нужно нам с вами сделать, это создать материалы. Забыли складывать сопла. Проделаем все то же самое. Теперь задаем материалы. Я перейду на вкладочку шейдинг. Мне здесь удобнее работать. Выключу наши референсы, чтобы они нам не мешали. Добавим изображение, с которым я работала. Наверное, поменяю окружение. Такой мне больше нравится. Итак, задаем материалы. Это можно сделать в настройках материалов с правой стороны. Первое, что я делаю, создаю новый материал. И сюда на данный момент просто цвет. Blender мне сразу предлагает белый цвет, так как у меня тут центральные части окрашена часть белым цветом, остальные цвета серые. Я сделаю то же самое. Захожу в режим редактирования, выбираю те части, которые мне нужны. Наверное, перемещу лук выше. И выделю нужные мне полигоны. Так, эти полигоны у меня будут немного другого цвета. Первый материал переменяем на белый. Второй материал у меня будет светло-серый. Прямую я могу
рассматривать, если нужно. Тоже переименую класс серии и назначу этой части полигона. Далее ниже будет темно-серый цвет, и выше тоже будет темно-серый цвет. Выделю нужные мне полигоны. Через Ctrl+, выделю больше. Также добавляю материал, создаю его, задаю цвет. Это будет у меня темно-серый. И назначу. Тот же цвет я задам нижней части ракеты. Для начала зададим цвет самому модулю. Он тоже будет у нас белый. А далее в режиме редактирования Soften. То же самое нужно проделать с остальной частью ракеты. И в режиме редактирования назначить Soften цвет. Итак, наш ракетный носитель Easy готов.